Всевышний Аллах создал мир прекрасным и сделал человека наивысшим существом, предоставив ему все, в чем он нуждается. Сегодня мы имеем возможность созерцать мирное небо над головой, спокойно жить и развиваться в благоустроенной республике. У подрастающего поколения есть все условия стать достойными, религиозными, культурными и образованными людьми. По милости Аллаха к этой стабильности и процветанию привел путь великого, благородного и мужественного лидера Ахмата Хаджи Кадырова. Я стал на путь спасения своего народа. И я не сомневаюсь, абсолютно никогда. Если бы я сомневался бы, я бы не мог бы идти по этому пути. Я не сомневаюсь, что победа будет за нами. Пусть даже меня не станет. Я уже себя считаю победителем. Но есть в истории Чеченской Республики трагические годы разрухи и беззакония. За счастливое и светлое будущее своего народа, за мир и покой на родной земле, первый президент Чеченской Республики, герой России Ахмат Хаджи отдал самое ценное, что есть у человека – жизнь. Да Аллах зот оба удоются. Луиза Дихаева родилась и выросла в Грозном. Она хорошо помнит тот тяжелый период ожидания на лучшее будущее. Ей посчастливилось работать под руководством первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Луиза, расскажите, как началась ваша трудовая деятельность в команде первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова? Мне посчастливилось работать в команде Ахмата Хаджи Кадырова. Это с 2000 года. Ахмат Хаджи – это человек-легенда. На самом деле он был очень простым, он был очень доступным, и для него личное счастье было это благополучие народа. Каждого человека он считал членом своей семьи. Он заботился о каждом. Он заботился о ребенке, о взрослом, о молодом. В коллективе он был настолько простой и настолько доступный, что мог с каждым поздороваться, мог прийти на наши мероприятия какие-то, находил время поговорить, провести совещание, поздравить. Он был очень волевым и в то же время очень такой простой, близкий к народу. Вот эти два сочетания редки для человека. Он был очень духовно богатым человеком, и в то же время он старался быть с людьми в доступной сфере. Он был строгим и в то же время умел находить добродушные слова. Он умел поддержать каждого. Чеченский народ – это граждане Российской Федерации, это не террористы, это люди. Нам тут жить, и мы должны наводить здесь порядок. И чтобы довести до конца, я принял на себя должность главы администрации Чеченской Республики. Не будучи в Чечне, я бы ничего не смог бы решить. И поэтому, подставив себя и свою семью, я иду по этому пути. 23 марта 2003 года прошел референдум Чеченской Республики принятия Конституции. Как вы считаете, этот момент послужил поворотным в истории Чеченской Республики? Безусловно. Любой человек старше 20 лет, ему не нужно говорить, что такое война. Война – это война. Там нет эпитетов. Войну не нужно описывать. Какие-то боль, ужасы, какие-то переживания, страхи. Война – это война. Этим все сказано, эти бомбежки. Это в любое время смерть твоих близких людей. И вот принятие решения о том, что должен пройти референдум, это опасное было время. Этот референдум, он дал надежду на новую жизнь. На самом деле это произошло. Вот как будто в фильме. Разруха, разрушенный город, развалины. И как будто цветок вырастает, вырос этот новый город. И на самом деле жизнь наладилась. Вы знаете, Ахмат Хаджи Кадыров, да, Аллах зот оба удоются. Он, конечно, видел будущее светлым, без войны. Для него основная цель была без войны. Ахмат Хаджи Кадыров мечтал о том, чтобы в республике
были мечети, чтобы была свобода вероисповедания, чтобы мы знаем из уст наших родителей, что были времена, когда человек боялся говорить, что он верит в Бога. И Ахмад Хаджи Кадыров стремился к тому, чтобы у человека была свобода вероисповедания, чтобы он мог спокойно, свободно молиться, ходить в мечеть, обучать этому своих детей. Он мечтал, чтобы было образование на высшем уровне. Ахмад Хаджи уделял огромное внимание образованию, огромное внимание здравоохранению, культуре, восстановлению домов разрушенных, чтобы каждый человек жил благополучно. И вот все те идеи, которые он начал, но не успел довершить до конца, Рамзан Ахматович довел их, исполнил все мечты своего отца. И поэтому мы видим сегодня, сколько у нас красивых мечетей, сколько у нас хороших учебных заведений, какое у нас здравоохранение. К нам приезжают с других регионов на лечение, какое у нас оборудование, как мы спокойно можем круглосуточно гулять по городу. Альхамдулиллах, все хорошо. Мы хорошо знаем все, что мы пережили. Мы знаем, какие дни страшные, дни и ночи мы пережили. Поэтому то, что мы сегодня имеем, это сказка, это сон. Это сказка благодаря таким людям, как Ахмад Хаджи Кадыров.